О, как ты сюда попал, малыш? Тут был мой дом, а ты, вы сломали его. Прости, я не знал. Не знал. А почему ты был там, в доме, один? Все уехали, а меня оставили. Не горюй. Построим завтра новый дом. Вот и будешь в нем жить. Там? Мне? Тебе. А пока полезай в кабину. Мотор еще не остыл. До утра поспать можешь. Знать, как день за днем мы строим дом, мы с удовольствием на стройку вас возьмем. И хоть там вывеска висит, что посторонним вход закрыт, но дело в том, что он для нас открыт, как раз мы строим дом. Растет этаж за этажом, мы строим дом, вода и газ, и телефон, все будет в нем. Нас уважают очень те, кто проживает в тесноте, ведь дело в том, что мы сейчас для них как раз построим дом. Гордимся мы своим трудом, мы строим дом, но новоселье не зовите, не придем. Не потому, что не хотим, а потому, что мы спешим. Ведь дело в том, что в этот час начнем как раз мы новый дом. Машины?
поехали новые дома строить. Пожалуйста, передайте всем машинам за мой дом большое-пребольшое спасибо. Ладно, передам. Вот только дорогу укатаю и передам. Чик-чирик! Куда идешь? Домой. Ха, значит, соседи? Только подрастешь, нас чур не трогать. Договорились? Не трогать. Ну ладно, договорились. Чик-чирик, с новосельем! Нам и здесь хорошо. Только бы дождя не было.